Друзья мои, всем здравствуйте. Записываю еще одно видео очередное по ремонту корвета 048. В общем, как в предыдущих видео, если кто не смотрел, данный усилитель абсолютно новый, коробочный, в него никто не лазил. В общем, у него жуткий гул стоит и релюх не отбивало. В общем, почему релюх не отбивало, я уже тут разобрался. Тут одна вставка плавкая болталась, точнее она выпала, можно сказать. В общем, я вернул, все нормально, на постоянке на выходе нету вроде бы. Все хорошо, все замечательно, реле стало срабатывать, но гул остался. В общем, резинки, как я предположил, здесь нормальные, коротких замыканий здесь нигде нету, банки мощные все, то есть не в коротком замыкании, по емкости я еще не проверял. В общем, и трансформатор безбожно гудит. То есть я подумал, что с трансформатором беда, то есть он навернулся. Думаю, блин, ну такой большой трансформатор, перегрева я не вижу. Господи, неужели такое плохое железо? А потом, когда я начал более детально, взял, здесь вот снизу сама лента, то есть сам вот этот вот трансформатор, он стягивается. Вот сама лента. И начал вот эти винтики проверять. И дотронулся до одного винта, а он просто, вот смотрите, я его вот просто ручками выкручиваю. То есть здесь просто не закручены с завода винты. Я вообще вот этого не понимаю. Сейчас выкручу его полностью. Вот смотрите, даже он не подтянутый, его видно. Вот он даже, он, видите, зеленый весь. То есть, нету слизанного. Обычно, когда под него аж краска зашла. То есть вот эти винты, с одной стороны, вот с нижней я вижу, за них краска нормальная. А вот эти два верхних, они... Нет, вот этот вот закручен, вот этот вот тоже раскручен. В общем, короче, здесь получается, скорее всего, проблема именно в том, что не закручены винты, то есть не стянуто само железо. Вот сейчас я даже вкручу, сейчас давайте закручу обратно, как это было. Он не был, он был вообще вот все. Я сейчас включу, послушайте, вот. Вот если слышно, прям вот. Сейчас вот буду. О. Ой, релюх щелкнули. Да, релюх щелкнули. В общем, короче, сейчас буду подтягивать их все. Я буду подтягивать и смотреть, получается у меня что-то или нет. Вот, но я буду надеяться, что именно не подтянут. Но, по крайней мере, я уже вижу, что они не подтянуты. Уже как бы полдела, можно сказать. Не со всех сторон винты. Сейчас, короче, надо будет со всех стягивать его. Ладно, сейчас попробую. То есть его, получается, не стянули и пропитали и покрасили. Ну, это вообще, конечно, культура производства, говорю, у нас вот те и военные предприятия. Ладно, будем дальше разбираться. Надеюсь, что у меня получится восстановить все это дело. Писец. Там вот стоят конденсаторы, вот они, здесь два таких же S8, еще какой-то, вот, которые взрывались в предыдущих БМТ. Один вообще, можно сказать, на корпусе, там кошмар, короче. Вот здесь, вот, кстати, сзади там был блок предохранителя стоит, и вот лепесток, он прям буквально в миллиметре от платы защиты. Я его немножко в сторону отогнул. То есть, вообще, то есть 220 и плата защиты низковольтная, и все рядом. В общем, понятно, почему там сзади стоит заглушка, вот это вот, для акустических систем, для электробезопасности, чтобы, наверное, если что здесь пробьет, либо трансформатор, либо что-нибудь из силовой части, чтобы не шандарахнуло, как говорится. Очень непросто так. Ладно, буду разбираться, но пока что вот не закрученные трансформаторы. С той стороны я еще не смотрел винты, но вот здесь вот, например, два по диагонали не закручены. Вот. Короче, писец. Ладно, первый раз просто с таким сталкиваюсь, именно особенно в 48-м. Так-то я встречал уже трансформаторы, которые не стянуты были плохо, из-за этого тоже гудели. Вот, и железо, которое разваливается. Ну, чтобы вот так вот прям. Ладно, подписывайтесь на канал, пишите свои комментарии. Всего доброго. Пока буду снимать как бы поэтапно, что вообще и как по 48-му, и вообще потом подытожу. Короче, будет блок из видео, вы уже поняли, наверное. Ладно, всего доброго.